Говорит и показывает двинуться, и горишка представляет. Кафе «Легенда» вашему вниманию. Это у Ледового дворца спорта. Ледовый клуб. Центральный парк культуры и вид починку имени Леантовича. Знакомое все место. В улице хлибна один хлибна один И основная тема сегодняшнего репортажа Горишка это кафе. Кафе Легенда которые работают каждый день, every day, every day, будь ласка, в самом, ну, точно одно из прекрасных, чудесных мест, тенистое. Транспорт далековато, там же и парковка для автомобиля, если вы будете проезжать мимо, с удовольствием остановитесь здесь, проведете прекрасное время в тени. И напитки, милшейки, смузи, безалкогольные, для детей, для взрослых, здесь все будет для вас. Людей немного, вот сейчас день, но правда будний день, так дневное время, около 16. Кафе работает с 10, пожалуйста, пока ледовый клуб на паузе, идет ремонт, покраска льда. Заглянем сюда тоже спортсменам, хоккеистам, фигуристам, конечно, скучновато. Хочется прийти, прогуляться, да, посмотреть. Но здесь пока еще рано. Вот работы идут. Борис Ильич там с рабочими. Также идет полный процесс. Не будем отвлекать, не будем мешать, пока у нас тема кафе. Кафе. И изюминка, что немаловажно и очень важно, это Влад Ильиных, который пригласил меня сегодня также показать. Это работа телевидение вот здесь вот экранчик я уже не хочу там мешать вот установили мегаго прямые трансляции футбольных игр матчей здесь поэтому было просто удобно прогуляться отдохнуть посмотреть футбол и не только впереди олимпиады впереди много спортивных событий мероприятий и не только а необходимо после работы, после службы да, прогуляться вот так в тенечке. Во-первых, удобные скамеечки, лавочки, стульчики, столики. Мест достаточно, много. Приветливый персонал, пожалуйста, девушки, мальчики. Приветствую вас, Привет. ребята. Классное место, тенечек, зелень, правда? Да. Просто шик блеск. Место. И можно спортивное мероприятие посмотреть, мороженое по... с каштуваты. И для детишек много всего, аттракционы рядом работают, с родителями, будласка. Влад илиных вот мастер на все руки, все чистенько, все аккуратненько, напитки в холодильничках, Пожалуйста. Цены вот очаровательные. Персонал, официантки, официанты. Цены есть. Ну вот давайте так там остановите, как-то там зафиксируйте. Алкогольные коктейли от 90 гривен 125. И пиво разливное. Чай, милышейки. Кто обожает, пожалуйста. Сейчас я тоже даже фото сделаю. Так, раз, два и три. Вот и кухня работает, да, девочки? Готовите что-то горяченькое и закусить, выпить. Ну, все классно в все работает и на велосипедах можно здесь парковочка также вот ну, я правда так поставил я то бегом бегом у меня еще и рыбалка впереди Велопарковочка скамеечки лавочки но одно удовольствие прелесть на все лето это не на сегодня не на завтра не обязательно не только для спортсменов не только для хоккеистов для футболистов для всех бажающих работает вот сюрприз заработал аттракцион шикарная ну и там цепочка автомобильный парк правда не работает автодром на жаль вот эти давно я не видел лодочки лодочки работают не работают тоже не видел вот ребята остановились спокойненько себе пивка попить в тенечке легкая музыка не громкая не напрягающая спокойные идут вот, мелодии прекрасные и тенек тенек тоже важно знаете, как после службы, после работы, прийти, побеседовать. И это клуб, это вот не, не зря клуб. Я вот еще обратил внимание, когда и чемпионат Украины по хоккею здесь был, и фигурное катание. Собирались так, и молодежь, девчушки, молодые. Просто встретиться, пообщаться. Тоже класс. Но где мы находимся, давайте еще. Может кто-то тут э, запутался. Где это, что это? Вот это первомайское, я так все-таки помню, там если вспоминаете, баня была. Ну, здание это есть на Первомайской еще вот с той стороны. Кстати, здесь вот машину можно остановить. Тут официальная парковка вот вдоль дороги расчерчена также. Я вот туда заходить не буду, поэтому будете знать. Даже если в город погулять и так по парку, там парковка. Но здесь, я не знаю, парковки здесь нет. Но стадион, вон там дальше, центральный стадион парка где хоккей на траве, легкая атлетика проходит, все там дальше. Здесь не тесно, не шумно. Ну, все для отдыха так прийти. Даже я думаю, что какой-то банкетик, фуршетик, день рождения отметить. Вот. Ну, единственное, что без плясок, без акробатики, это понятно, что не то время, да, сейчас. Тут прыгать по зонтикам, веселиться, подпрыгивать тут выше неба тоже. Скромно отдохнуть, отвести душу, так сказать, и пообщаться с друзьями, товарищами, потому что сейчас действительно не хватает у нас такого общения живого, все интернет, интернет. Вот, поэтому я думаю, что это отлично. Ну и телевизор там, вот видите, я уже там не, не хочу это мешать. Оно, телевизор будет захватывать вот эти палатку 1, 2, 3. Можете поближе тут сдвинуть столики, я думаю, тут все это работает. Так что информация такая, да, интересная, ну и, и необходимая, актуальная, правда, сегодня. Хорошо, ну я резко с любовью и душой. Ну вот есть такие вот объявления тоже. А то, знаете, тоже мы рождены. И вспоминаем о собой. ну Тут такое, это, это не приветствуется нигде, потому что есть все свеженькое, свое, знаете как, а то, не дай бог, что-то с вами где-то, что-то сейчас пока вы ехали, несли, оно там где-то, а тут холодильники, все работает, все быстро. Хорошо, дорогие, ну что, вот такой репортаж, вид горишка получился, будьте здоровы и счастливы, ну и проводите время в ледовом клубе. В улице Хлеб на Центральный парк культуры Виктор имени Ле Антовича. Зразумело, так? смачного, будьте мне счастливы, и гарного настроения всем. Счастливо, пока-пока, горишков запрошивать також. И какие-то побажания, если тут будут, также вам тут исполнят с удовольствием. Так что тут, пожалуйста. Пока, счастливо, чао-чао. До встречи.